Студія музею України ТВ знаходиться в місті щастя. Батальйон Айдар, 24-й штурмовий батальйон. І ми спілкуємося з вітамінкою, добровольцем, бійцем батальйону Айдар, яка зараз трошки розкаже про себе. Отже, вітамінка, як ви прийшли в Айдар і взагалі, як ви опинились на війні? Дікабрія 2013 року поїхала в Київ на Майдан. Там ми осталась. Так и на войне оказывается. То есть вы, фактически, в первых лавах добровольцев пришли? Нет, я попала сюда только в октябре месяце. Ну, до этого свои причины были, это мне неинтересно было Да. А чем вы занимаетесь в батальоне? В данный момент или вообще? Ну, вообще. Ну, сейчас все занимаются, чем придется. То есть боевой подготовкой? Ну, в принципе, да, и коровы, Вот, стараюсь научиться, пока есть время по максимуму Тут все ожидают каких-то активизаций боевых действий. Как вот ваше внутреннее ощущение? В ближайшее время будет какая-то, скажем так, эскалация боевых действий? Ну, в ближайшее время это время, это такое простижимое понятие. Не знаю, сейчас не офицер и не военный нормальный, чтобы, чтобы понимать вот эти движения все. То пока что? тихо, пока пользуемся временем. А что будет, то будет вообще. Ага. Вы э, стрелять научились? Я умела. Не, то есть вы умеете пользоваться оружием? Вы не скажете, вот как часто к вам приезжают волонтеры, есть какая-то помощь, вот, скажем так, от гражданского общества? Ну, я скажу, памятник, памятник волонтерам надо да поставить, потому что если бы не они, то мы бы давно уже умерли с голода, холода чего там еще <свят> болезни потому что привозят, э, ну, основное, почему мы существуем, это вот еда волонтеров, машины от волонтеров, лекарства от волонтеров, одежда от волонтеров. <свят> Да, приезжают. А вот, ну вот как вы оцениваете, сейчас издано несколько приказов, запрещающих волонтерским организациям, журналистам приезжать в боевые части. Вот как это воспринимают в войсках? Да, мне так кажется, что просто хотят, чтобы все волонтерские организации были этот, зарегистрированы и потом еще налоги собирать с того, что соберут волонтеры. Mm -hmm. И э, какие ваши ближайшие планы? Вот, э, как вы ощущаете будущее? Ближайшие планы продолжать заниматься тем, чем занимаюсь. Uh -huh. То есть будем надеяться на лучше. Не, ну тут довольно интересно. Тут можно научиться стрелять со всего, что только ездит и есть. Тут можно вот здесь сейчас еще хожу на курсы э, поваров, ну как это, личные курсы, просто один шеф-повар тут живет недалеко, тоже служит у нас, вот, да и так физически, ну тут, тут классный спортзал есть, не вот. надо платить за него, есть чем заниматься. Да, то есть жизнь в счастье, скажем так, да, довольно, довольно интересна да? и э, а в последнее время обстрелы были? обстреливают там дальше, а город нет. То есть сейчас более-менее успокоилось после перемирия? Да? Ну да. Ну, тихо, спокойно вы вот, трудитесь сейчас. Вот, если стреляют, то там где-то где за, за городом уже, или э, просто на полигоне можно услышать стрелы еще. А вы попадали в какие-то рискованные ситуации под обстрелы? Под обстрелы, да. И здесь, на Трухизбеке даже, ну то есть, не то что под обстрелы попадали, а жила в помещении, в которое рядышком обстреливалось. Вот. На машине тоже ездили, попадали. Но, слава богу, без жертв, без ранений. А вы откуда родом? Запорожье. Запорожье? Да. М Касачий, М -м -м. <смерть> Ясно. Вот же с нами была витаминка, мы находимся в счастье. И э, волонтерский конвой. И побажаем да -да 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 -да. вс всяких разъем.